По желанию многих присутствующих натягиваю на животную камеру. Под животную? Да. На животную. Сейчас поедем. Вид от первого живота. Варян, не забывайте, я всегда приветствую. Автор идеи, да? Идейный вдохновитель. Нас поедут Варян. Погнали, товарищи. Да я это уделаю. А, что, драгрейсит, что ли? Ага. А я боюсь тоже на кочках. Вон погнали на драгрейсинг. Блять, я воду забыл. Олег, может тебе воду положить, а? Да. Вот, точно. И попробуй, знаешь, что воздух спусти, чтобы он был. Возу и пса. Ну все, едь, я сейчас загоню. Блять. Чувась? Хуй знает. Отрезают всякие.
Все заснял. Я заснял, бля. Третий. Я поржал над ним, что он упал. Хуя. Сам упал. Хуя меня занесло, ёп. Таратину поцарапал, не? Первый. Что вы можете сказать по случаю вашего падения? Это было неожиданно. А, я? Нет, это было ожиданно. Но, Ожидаемо, ёп. Вполне. Фига себе, смотрите, блядь. Чуть-чуть отъехали от торжка, Поверни блядь. туда, смотри, мы про льду убивали. А упали только тут. Ох ты, блядь. Я думаю, через Ой, ночь мы блин. будем переходить пешком, пожалуй. Да. С Борисом вчера консультировался по теме, блядь. Охуеть. Чё? Ну что, лично у меня все слышно. Что там они? Хуя не, ёп. Смотрите, ёп. Что они? Укуренные. Да. Ух ты, бля. Охуеть. Резко в поворот не входить, блядь. Бам! Бам, блядь. В корку не заехать, блядь. Блядь. Ой, блин. Вот что значит, ты зимой не катался. Опыта нету. Ух ты, бля. Знаешь, как надо ехать? Спираль. Какой? Поломки.
Лед сплошной. А. Есть. Блядь, стой. На. Да, я заебу, что телек основать, я точно, блядь. Хардкор, да? А это, животные камеры работают. Кстати, слышите, где я где предлагал, где-то, не слышно. В этом районе. Уже поздно. Ну, как знаете, мы на ту всем доедем. Не, по берегу не там лучше. Ну что нам мешает, например, как я ехал в панике, блядь. Кто видос мой смотрел. Смотри, я что сейчас делаю. Подтолкните меня, ёб. Нет, сейчас вы увидите. Да. Ну как? Фу. Где ключ? Главное не на упасть. Ух ты. Данилу все валит. Ой. Ага. Может быть видно. А может и не видно. Короче, подключить. Опять падает. Что-то это где свет. Вау! Да. Ой, блядь!
Бля. По льду, ёпта. Давай. Я видел, что тоже упал, что ли? Да не, вон. Ха! Ха! Ё-моё! Ёкарный бабай. Нормально. Опа-па-па. Бля, как они заехали? Ага. Она в гору не заехала. А я все время на шипах был зимой. Я не знал таких проблем. Чё? Да пол! Фигу! Выехать бы! Как на катке! Ёпта! Я не была мне. Ничего они не понимают. Ой, блин. Во. Тракторная покрышка еще хуже женуть, чем обычная. Чё? Блядь, да меня занесло опять. Руки к ним, бля! Вау! Ой, блин. На самой скорости покрышки.
Без разницы. Где дорога получше? Ну поехали налево. Налево. Мы там и там, одна и та же дорога, блядь. И это что ничего не начинается. И так Виктор Логинов. Что он ничего не начинается. О! Шоу интуиция. Кто едет по льду? Дебилы, дегенераты, блядь. Ой, блин. Или просто веселые ребята. Ответ Г. Ответ принят. И после небольшой рекламы мы вернемся в студию, блядь. Ну чё, поедешь? Дорога идет. Выехали из говна. Ура, дорога, блядь. Дым. Дайте-ка я к вам, блин, присоединюсь. Круговую. Да не. Да, вот здесь. Этого-то будем ждать? Тормозим тогда сейчас. Мы своих во льду не бросаем. Ой, еще один дошло. Ну как велик вообще охуенный, да? А? Велик вообще охуенный, да, у тебя? Да. По сравнению с старым твоим. Да, Вчерашним или это позавчерашним? пизже. Вчерашним или позавчерашним? Тут мы давно с Баряном говорили. Барян! Привет. Да, привет, Барян. Сегодня едем дальше. Все интересно дальше будет. Ага. Надо это видео распространять на всех этих самых, которые мы сделаем. Что, давайте с вами здесь. Позже. Ну как заебись ездить? Чё да? В тот раз было хуже? Зато какой пиздатый, я до шипов нахуй. Дальше монотонность дороги идет. Справа в колонну по одному, блядь, на дороге. Ага. Андрюха первый, я замыкающий. Да. Держим дистанцию, не отвлекаемся.
Олежка, держи дистанцию ближе чуть-чуть. Попробуем. 28. Опять хардкор начинается. Что там? Ни хрена интересно. Километр. Ловит? Километр. Ха-ха, поехали. Что за остановки резкие, блядь? Держим дистанцию, блядь. Чтоб остановиться можно было. Андрюха вперед уехал. Да не поехали, все не понимаю. Что за остановки? Прямо, ёпта. Ну едьте за мной тогда, ёпта. А ты сзади тогда едь, замыкающий будет. Держать дистанцию надо.